Баку бьет по Москве. Алиев против Путина. Он открыто обвиняет Москву в бездействии и напоминает, Азербайджан требует признания вины, компенсации семьям погибших и возмещения убытков авиакомпании. Спустя 7 месяцев после крушения самолета «Аз-Ал» в Казахстане Азербайджан объявил, готовит международный иск против России. Алиев, комментируя войну России против Украины, намекнул, что терпение не всегда добродетель, и добавил, никогда не соглашайтесь на оккупацию.